Всем привет, дорогие друзья! Хочу сказать, топ э, новые темы для вашего хайпера. Заходим в э, раздел темы и вы э, ставьте лайк. Ну и первая тема им показы. Тема заходим и первая тема называется ДРК. Так, применяем 9,9 мегабайт занимает. Ну вам тема очень понравится, так ставьте лайк тема у нас применяется Так, тема у нас применилась. Находим, на рабочий стол. Так, и видим, э, и иконки. Так, черный цвета, какие-то там немножко золотистые. Так, черный эти иконки. Э, и, ой, в виде кошки в, в очках. Дорогие друзья, и видят, э, но ну, иконки не понравились. Какие-то черные иконки с кошкой. Ну и, ой, тоже интересно. Ну и видят и, и с часом, и календарем. Так, и... Топ кастомизации настроек, дорогие друзья так. Э, Настройки настали измененные. Мне понравилось. Шторка удаления, кастомизации, шторки удавления, удавления. измененные, ну и шторка удаления изменена, значки изменены, и так далее. И статус бар, и тут какое-то окошко, около статус бара в виде э, тоже измененные, дорогие друзья. Так, смотрим вторую тему. Ну, вторая тема. Вторая тема, которая лайка, заслуживает, и так далее. Так, темы. И э, заходим в э, темы, человечек, темы и так далее. Вторая тема называется Биомикс. Так, и применяем. Тема занимает уже аж 31 и 2 мегабайта. Это уже много. Но тему стоит применить. Э, э, сейчас. Ну и лайк. Тема надолго будет применяться. Ну и тема у нас тоже точно, нам точно понравится. Э, тема и так далее. Ну и тема у нас, э, дорогие друзья. Применилось. Ставим лайк. Так, и э, белый микс. тема мы видим иконки от раз черного цвета. Обои такие вот э, э, синего синий цвета. И э, такие так, э, вот, обои голубые цвета с визорунками И э, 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 иконки в виде раз Мне понравилось. Черного цвета. И в виде часов и погоды. Так, кастомизация трек. Так, настройки стали измененные. Э настрой э настройки стали стандартные, запуска стандартные, настройки, что он изменений. Шторка. Шторка, шторка же шторка и так далее. Так, и статус бар измененный, дорогие друзья. Так, смотрим следующую тему. Третья. Третья тема. Вам тоже понравится и так далее. Третья тема. Ээээ, Qt, Кинг Ставим лайк. И тема занимает 15 и 3 мегабайта, это уже... Так, это 15 мегабайта, это уже много. Ну, Qt, как называется тема? Тоже, стоит применить. Qt, эээ, uh, g q, q Qt, или как называется. Так. Так, э, ст... э, иконки стали и такие пририсованные, няшные, интересные иконки. Ну и обои видят кого э, зеленого цвета. Там и лавы пишет кол, какой-то зайчик, э, сердечко и так далее. Ну, но она э, обои не понравилось. О, обои понравились, но ну, и иконки тоже. Э, няшные, такие -то, вот милые, перерисованные Но видят э, часами и так далее. Мне понравилось тоже. Ну и -э, кастомизация. Настройки, дорогие друзья, тоже и стало изменены по тобой, дорогие друзья. Настройки, так, и настройки изменен. так и столько уведомлений стало же измененные. Тут значки стали зеленого цвета столько уведомлений измененные, дорогие друзья. Ну и так далее, столько уведомлений тоже измененные, дорогие друзья. Ну и смотрим следующую тему это будет Четвертая тема. Четвертая тема будет э, так, да, называться Mid Summer Has или Has э, You э, или как дети называют. Применяем. И тема вас применяет. Так. И э, тема у нас применилась, дорогие друзья, так. Мицемер Хас, как ну давайте, это будет четвертая тема. Так, ну и тема, видим, иконки стали измененные такие и перерисованные, но и и и рабочие вот обои там живые с пузырями, ну и так парень и парень с девушкой такие вот любовные пары, ну и видишь с часами и погоды из на работе Стали. ну и кастомизации настройки вам тоже понравится. понравится стандартные так так настройки стандартные так кастомизации столько давлений шторка удавлений стандартный статус бар измененный дорогие друзья ну и так далее Темы доходим снова и давайте мы посмотрим еще одну тему дорогие друзья четыре темы смотрим Play full oval называется. 104 мегабайты занимает данная тема. Ну и play full oval применяем. Данная тема применилась. Так, смотрим, что по рабочему столе. Ну, наш... Так, выходим. Видим, иконки такие милые на рабочем столе стали изменены. Ну и обои такие вот понравились. И видят часов и погоды. Ну и, и, и иконки не понравились, измененные. Так, и обои такие вот неплохие, но интересные. Обои такие вот обои. Ну и штор, э, настроек стали стандартные настройки. Ну и шторка уведомлений стала стандартной. Статус бар измененный. Ну и последняя тема, это шестая. Так, четыре темы. Четыре дорогие. Это у нас 4 темы 5-6. Study hard. На как 6 мегабайт. Так, ну и тема вам тоже понравится стадию хард 6 мегабайт. Так, смотрим. Так, и. Э, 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 что я могу сказать? Э, иконки стали перерисованы, такие вот милые, няшные. И э, э, обои, такие под фонарик там какой-то э, э, стол и так далее. Ну и какой то какие-то обои ну обои фонарики стол и иконки нярные стали на, на столе иконки мне понравилось перерисованные ну и виджет с, с часам и ну и погоды нету виджета так э, настройки стали нас, э, изменены под обои фонаря и компьютера там какой-то на столе ну и так далее ну и настройки лайк like. так и шторка удаления что только стало стандартным. но ну, немножко измененный цвет, какая-то морская волна э и так далее. У на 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 настройках. Ну, настройки измененный только цвет. Э голубой какой-то. И статус бар стандартный. Так, вот такие вот темы я вам показал. Э Топ-6 тем для вашего с э Применяйте, делайте ва ваш тему уникальным, интересным. Ладно, дорогие друзья, тема тоже понравится, на любителя, неплохие темы и так далее. Ладно. Дорогие, ставьте лайк на это данное видео. И всем пока. Но ну, тема тоже понравится. Де, применяйте тему, скаживайте. И так далее. Если вам понравится и так далее. Дорогие друзья, всем до скорых встреч. Увидимся в новых видео. Пока-пока. Чао. Ну и даты понравится вам, ш, ну, вам. Дорогие, всем пока. Чао. Этих тем.